Всем привет! Сегодня буду менять приводной вал Opel Astra J. Вот такой вот артикул. Сейчас откручу колесо. Как всегда у меня гайковерт в помощь. Колесо снял. Открутил гайку ступицы на 32 головкой удлиненной ударной, сорвал ее. И сейчас буду откручивать шаровую. Заодно поменяю сальник. Так, все, болт шаровый снял. Здесь головка и ключ на 15. Вот, пыльник порванный. Так, тягу стабилизатора открутил. Два болта передней стойки на 18. Ключ нужен будет с головкой. Тоже открутил. Все, кулак в сторону отвел. Сейчас из зацепления так, ну здесь одной рукой неудобно. Все, вывел из зацепления стопорное кольцо на внутреннем шрусе. Сейчас здесь все почищу, сальник сниму и новый установлю. Потом буду масло новое заливать. Ну, естественно, сначала солью старые остатки. Поменяю прокладку. Износ такой нормальный, прям ногтем чувствуется. Да, 11-й год. С 11-го года пробег 290 тысяч. Я облокотил кулак, чтобы шланчик тормозной не тянуть. Все отмыл, сальник новый установил. Старый. Сейчас буду устанавливать вал. Так, все. Вал установил. Щелчок был. Здесь все медной смазкой смазал. Шрус. Все, начинаю протягивать все болты. Так, болты эти протянул. Стойки. Тягу стабилизатора тоже протянул.
шаровую тоже протянул. Осталось ступицу протянуть.